я родился в Бразилии, конечно, это все знают. Страна, которая, конечно, я скажу, что люблю свою страну, да, Бразилия. Ну, я, и второй, я очень люблю Украину. Почему? Все, что у меня есть дороже в моей жизни, это Украина мне дала. Моя семья, карьера и очень много друзей здесь. А в каком бы вот сейчас бразильском городе вам бы хотелось сыграть больше всего? Наверное, в сан, в сан Да. Почему? Ну, потому что я оттуда и было приятно и интересно. Наверное, тоже все думают, как будет сложно играть против них. Да? Но могу сказать, когда на поле начинает игра, это совсем по-другому. И все ажиотаж, который есть, это остается. Э, за поле. Поэтому возможно с ним играть, это э, не должен бояться. Это одна, одна значит. Я с Михаилом Ивановичем, он знает мы э, возможно И, конечно, сейчас э, металлист я играю больше опорно, чем под нападаешь. Но я люблю, когда в поле смотрится, когда спиной играет, мне не очень удобно сейчас, можно так сказать. Я в любой позиции могу играть, и если буду помогать сборной, это для меня главное. Полностью могу сказать, что страна будет становить. И все ждет, все ажиотажи очень сильные, много. И кто-то против, кто-то за. И могу сказать, что Бразилия будет достойна вот этого чемпионат. Показать, какие, какая страна, какая, как любит футбол и будет интересно там мама, конечно, сейчас постоянно смотрит через кабель телевизора или спутники. Когда сборная игра, я с ней связываю. И, конечно, сейчас она тоже переживает. В первую очередь за, за сын, но, конечно, сейчас за, за сборную Украины тоже следит. Что бы вам больше хотелось, выиграть чемпионат Украины или попасть со сборной в чемпионат мира в Бразилию? А оба вопроса не, не может так. Ну все-таки больше всегда что-то хочется больше. Чего больше хотелось бы? И я думаю, 50 на 50. тоже хочется выиграть чемпионат и хочет тоже попасть туда очень сильно.